Вітаю вас в ефірі телеканалу Миколаєва, програма розмова на тему. Сьогодні ми поговоримо про красу і моду. І в студію у нас компетентні гості. Це Петро Сорока, власник торгової марки Петро Сорока і Ольга Сорока, комерційний директор будинку модели Петро Сорока. До речі, Ольга не лише комерційний директор, вона ще дружина і муза нашого модельєра Я вітаю вас у нашій студії. Приємно вас бачити, приємно з вами спілкуватися. 12 років торгує Марці, наскільки я знаю. так? А в Миколаєві ви з'явилися тільки от, днями. Чому так? Чому тільки сьогодні, вчора ви з'явилися в Миколаєві? Чому раніше ми вас не бачили? Так, дійсно, на сьогоднішній день, 12 років, як ми заснували наш будинок моделей. І працюємо по розробці і пошиттю жіночого високоякісного авторського одягу. В Миколаєві ми були представлені в торговій мережі, продавались наші речі, але з показом колекцій, от ми приїхали тільки зараз. Ну, ми саме із міста Сум в Києві. У нас є дизайн-студія і головний офіс. І ну, якось так сталося, що. Всі модні тусовки, всі модні презентації, тобто вони, як правило, проводяться, організовуються у більш великих містах, перш за все в місті Київ, в столиці нашої держави. Але ми хочемо поміняти ці традиції з тим, щоб мода вона, з екранів телевізорів і подібних подмостків прийшла в реальне життя наших жіночок. І одним із одним із перших міст, куди ми приїхали, не в столицю, а в такий обласний центр. Це є Миколаїв. Тому я вітаю всіх вас з тим, що ми сьогодні у вас, і ми сьогодні показуємо модні колекції тенденції у вашому місті. Ну в Миколаєві показ був такий нетривалий і в в якості моделей ви задіяли звичайних жінок. А чому саме так? Чому така політика? Чому не професійні модели, які знають, як ходити, як демонструвати одяг? А звичайні жінки. Ну, це була ідея моєї дружини. Олі. До речі, тому... дуже цікава ідея. Адже ми ну, мені в тому числі, як звичайній жінці, яка не має яких пропорцій моделей. Мне было интересно посмотреть именно на такую демонстрацию, интересную идею. Я попрошу на несколько слов сказать свою, свою Ольга, пожалуйста, почему Вы обратились именно к таких вот обычных женщинам? Потому что в первую очередь мы шьем именно для обычных наших женщин, земных, которые работают, трудятся, у которых семьи, у которых быт у которых есть проблемы, задачи. То есть эти вещи они насильны ежедневно, и мы хотим, чтобы и любая женщина хочет быть быть красивой каждый день и в любой ситуации. И мы как раз такую одежду и шьем. И нам хотелось показать, что мода это не только для красивых юных девушек, стройных, высоких, стандартной внешности модельной, а мода это для каждой женщины каждая может быть красивой и должна быть красивой и хочет этого и мы в этом помогаем скажите а вот э, вы когда разговаривали с этими женщинами предлагали им побыть моделями вам не пришлось их вот какую-то степени даже уговаривать все-таки э, не не было ли какой-то вот некой закомплексованности в том смысле Знаете, что вот выйти на э, на сцену они приняли это с радостью такого азарта такого вдохновения которое мы видели в них в обычных э, ситуациях мы даже не видели. Они настолько да, вы видели, что там были женщины э, возрастом 50 плюс и весом э, 90 плюс. В том, числе. в том числе, да, там были разные, ну, вы uh -huh. видели, показ, да, да. там были разные женщины, и они все горели этим, они в свое рабочее время, это все работающие занятые женщины, они в свое рабочее время отпрашивались с работы, прибегали на репетиции, по несколько часов репетировали, стояли на каблуках, всячески старались соответствовать и так далее. И у них это получилось очень хорошо. Мы сами остались очень довольны, как это вышло. И э, мы достигли того, чего мы хотели, мы хотели приблизиться к женщинам с подиума. То есть сойти с подиума э, к женщинам, наших нашим потребителям нашей продукции. Скажите, а вот интересно, на столичных подиумах есть уже модели вот такой примерно комплекции? Приходят вот другие торговые марки к тому, что, в общем-то, женщины разные бывают. Ну, знаете, лично я, лично я ну, пока не видел показов вот, профессиональных с моделями данного формата. Да? То есть, как правило, демонстрируются коллекции на как уже Ольга сказала, да, то есть на моделях стройных, высоких, молодых, красивых, то есть которые обладают модельной внешностью, работают в модельных агентствах, обучены дефиле и другим правилам демонстрации того или иного продукта. Вот. Мы где-то в этом первопроходцы, вот. но я вижу в этом большое будущее, потому что, как уже и Ольга Борисовна сказала, что каждая женщина, она мечтает, хочет Одеваться красиво и быть востребованной на всех фронтах, как я говорю, да. Вот. И то, что мы предоставляем возможность реализации их как, как моделей, реализации их как женщин, чтобы они на себе продемонстрировали, показали другим а, людям, потому что это а, смелые и уверенные в себе женщины а, могут, а, не комплексуя особо а, в отношении своих форм и размеров, а, вот так смело, с достоинством а, выйти на сцену и продемонстрировать а, одежду а, от, от торговой марки Петра Сорока. Если говорить о Николаеве, какие планы дали, что николаевцы Николаевские женщины могут увидеть в ближайшее время магазины, показы, еще что что будет? Откройте секрет. Но мы планируем вот раз в полгода с коллекцией сезона приезжать в Николаев, то есть с тем, чтобы показывать новинки и демонстрировать на нашей коллекции э, Николаевским модницам. Э, помимо этого, э, мы сейчас ведем переговоры с партнерами э, города Николаева э, с тем, чтобы открыть э, сеть фирменных отделов, фирменных магазинов в городе Николаеве. И я думаю, что в течение там, э, ближайшего года-двух э, мы это сделаем. То есть у э, Николая будет сеть фирменных магазинов отдела торговой марки Петра Сорока, где каждая женщина сможет то, что она увидит на подиуме, то, что она увидит на нашем интернет-сайте, сможет реально заказать и приобрести для себя. Ну, если мы говорим о доступности ваших моделей, для обычной женщины, то, наверное, надо говорить, поговорить и о ценовой политике. Какова она у вас на предприятии? Наверное, к коммерческому, ну да, коммерческому директору. <laughs> директору больше, да, да. У нас ценовая политика для украинского потребителя. Мы живем в Украине. Абсолютно, доступна. Абсолютно доступная цена, да. Если так говорить, то за тысячу гривен можно купить шикарный наряд. Если говорить вот в целом, я, я человек, который, ну вот, Абсолютно ничего не знает о моде. Если говорить вот о каких-то последних тенденциях, что сегодня модно в Украине? Не отстаем ли мы от Европы в своих каких-то предпочтениях? И что интересного сегодня представляете вы? Ну, общая тенденция моды это ее, ее практичность. Да? То есть в моде всегда борются две тенденции – красота, изящество и практичность. То есть, и, ну, увы, в последнее время как я оцениваю, развитие моды. То есть практичность, она победила красоту, потому что ну, очень много европейских коллекций реально носибельных вещей, которые затавливаются, они изготавливаются в таком стиле неброском, много черно-серых тонов, много тканей, которые не требуют дополнительного ухода, утюжки, много сжатых тканей, мятых тканей, иных используется в коллекциях. И от этого, на мой взгляд, отчасти страдает красота и то, что должна нести мода. Поэтому мы в своей работе вот всегда стараемся найти оптимальное сочетание практичности и красочности наших коллекций, наших изделий. То есть наш стиль ⁇ это нарядно-деловой стиль, чтобы, тем более что мы работаем на славянской женщине, прежде всего на украинскую женщину, и в отличие от там, той же самой европейской женщины, наша женщина, она одеждой выражает, если многие европейские женщины одеваются, чтобы одеться, то наша женщина одевается, чтобы выразить себя. То есть Ой. вот этим отличаются наши модницы от да, европейских? очень существенно отличаются наши модницы от европейских. Вот, потому что... А, но... Но мы даже мусор выносим. Да, да, <laughs> да, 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 да. да То есть, ну, я много ездил по Европе и по на Наша женщина, на мой взгляд, она и краше европейской по, по, по своей вродливости, по своим параметрам. Вот. И она вот, одевается более стильно, более э, претензионно. А, ну вот, если уж мы говорим о Европе, нет ли у вас в планах выходить на европейский э, рынок? И если есть, то будет ли э, одежда отличаться от той, которую вы представляете в Украине? Потому что вот вы только что сами сказали, что ну, вкус европейских женщин, он, конечно, отличается от нашего. Но вы знаете, существенно не будет отличаться, потому что я хочу вот этот наш украинский колорит, нашу красоту Украины воплотить в одежде и ее пропагандировать в мире. То есть, потому что они тоже мечтают, и у них, скорее всего, также ностальгия по красоте, хотя, я говорю, практичность где-то преобладает в одежде. И поэтому мы сохраним свой колорит, свой стиль. Тем более, что сейчас ну, весь мир и Европа... Они э, смотрят на Украину в связи с теми событиями, которые происходят в нас в стране. Вот. И они, э, то есть сейчас такая Украина-хвилия, как я говорю, в мире, и они воспринимают хорошо, э, потому что вот даже э, известный итальянский дом моды Валентина, например, последняя коллекция, она полностью с вышиванок, тут она с э, в таком, э, то немножко гуцульском стиле, с жупанами, с э, где к -к -к кожа мех и лен э, в сочетании, то есть э, почему вы не воспринимаете это хорошо? Э, это хорошо, я а, говорю, да, я хорошо? Воспри... это как хорошо, да, да, просто что наши тенденции украинской вы вы высшей, да, то есть используют сегодня очень активно даже европейские известные дома моды, а поскольку это в трендах, это э, востребовано и это пользуется э, повышенным спросом у э, покупательницы. Мне кажется, здесь важно не перейти вот с чего-то такого тонкого, красивого, изящного на некую, вот как мы любим, да, с широтой украинской, на шароварщину. Но я вчера видела, на, вернее, на показе видела некоторые ваши модели вот, из новой коллекции, вышиванки украинские, но ну, не, не вот они вообще не такие тоненькие, такие красивые, и используете вы натуральные ткани, да, для так, этого? Да, да, да. То есть мы используем натуральные ткани, то есть это натуральный лен, и вот вы правильно подметили, что вот в наших вышиванках это все равно стиль, потому что много сейчас вышивки на рынке, много, много вышивают, вот, но я против этой наляпистости, этой излишней броскости и против шаровар, как вы говорите, потому что есть концертные варианты для танца на сцене, для танца пока, А есть вещи, которые стильные, которые создают образ, которые то есть, выражают внутренний мир человека. Поэтому наши вышиванки они отличаются именно этим, что они вот в таком интеллигентном стильном варианте предлагаются нашим потребителям. А вот вы говорите, раз в полгода обновляется коллекция. Наверное, над коллекцией работает вообще колоссальное количество людей. Я правильно понимаю? А вот как, как создается коллекция? Что вы делаете для того, чтобы создать новый образ, помимо того, что рядом с вами сидит муза и помогает и вдохновляет вас на это? Ну, вы знаете, то есть, э, особо ничего для этого не делаю, я этим живу, то есть, э, я мечтаю о, об этом, думаю об этом, интересуюсь тенденциями, вот, смотрю на окружающий мир на нашу украинскую женщину, и рождаются идеи, то есть, рождаются мотивы, э, приходят цветовые решения, приходят э, решения силуэтов, как это должно быть, как это должно выглядеть, вот, поэтому для меня это образ жизни. То есть это не то, что я вот сел, захотел нарисовать коллекцию. Вот. Бывает, что под практичную какую-то задачу там, потому что мы работаем в том числе и под заказ, если какая-то компания просит сделать красивую корпоративную одежду, еще что-то. То есть мы тоже такие, такие заказы бывают выполняем. Тогда это конкретная целевая аудитория конкретная работа над конкретной задачей. Потому то есть что... вы, вы открыты для обсуждения, вы, вы не, не, не самодур, да? Нет, не самодур. То -то я Ольга откры... смирюки Да, я открыт для обсуждения, то есть и мне вот благодаровал э, помощницу из ребра, которая имеет э, женский вкус, женский взгляд, что очень важно, работая на женщину, э, понимать и чувствовать, э, как это э, воспринимается э, женщиной. А Ольга помощник и критик? Помощник и критик, да, да, то есть, потому что э, критика в хорошем смысле слова, она всегда э, на пользу, то, -то э, вовремя э, сделать какие-то коррективы, правки, э, учесть э, нюансы э, женской фигуры, женской психологии, вот, то есть, это тоже в одежде очень важно, поэтому она э, и муза, и критик в одном лице. Ольга, вот классно, наверное, иметь мужа-модельера. Петр, я хочу там вот такое-то платье воплощает ваши какие-то идеи? Да, всегда воплощает. Более того, он даже делает больше, чем я хочу. И у него есть свойства, он любит делать сюрпризы, он очень быстрый. Иногда не сообщает о своих решениях, а просто говорит, наденешь сегодня вот это. Я надеваю и понимаю, что это было именно то, что я всю жизнь мечтала. А вот интересно... Почему вы выбрали в свое время именно эту профессию для себя? Ну, тут, наверное, больше даже профессия выбрала меня, да? Как, чем, как, получилось? Чем я выбрал профессию. То есть, ну, я торговал одеждой, то есть я вырос продавца одежды. Так сложилось мой, мой бизнес, что я занялся продажей одежды в Украине, но я продавал импортную одежду. То есть я был представителем ряда фабрик белорусской одежды, привозил польскую, турецкую одежду, организовывал торговые сети. Вот. И, но сколько я продавал одежду, я всегда мечтал о том, чтобы разрабатывать и шить и сам, чтобы наши украинские дизайнеры, в том числе у меня был такой хист задаток, то есть творить свое, создавать свое. И а вы учились где-то? Вы знаете, дизайну не учился, то есть вот природный вкус. И э, те черты, которые э, заложили родители, э, я вырос на на Житомирщине, на Полесе, То есть у нас очень красивые. Весь все, вся Украина это изюминка. Это э, дар Божий, на мой взгляд. Земля, где течет молоко и мед, потому что ее разнообразие, ее палитра э, от Карпат до до Николаева до степей полус полустепли со степи то есть она вдохновляет и то воспитание, которое было заложено у меня, да, то есть я вырос в многодетной семье, то стремление достигнуть максимального результата, чем бы ты ни занимался. И плюс, как я уже сказал, уже сама природа, сама красота Украины, то есть она заложила вот эти у меня задатки дизайна, чувства стиля, чувства моды, чувства красоты. То есть национальные мотивы, они вот не только в каких-то отдельно взятых коллекциях, они присутствуют вот таким лейтмотивом везде, да? Да, национальный мотив лет везде, потому что это мой внутренний мир, то есть который я выражаю через одежду. Давайте вернемся вот к коллекции. Что, что такое коллекция? Сколько вещей она в себя вмещает? И, собственно, да, вот каким образом вы действительно создаете, вот сделали эскиз, а потом что? куда дальше, кто дорабатывает. То есть это творческая, творческая лаборатория, вот, дизайн-студия, либо экспериментальный цех, как у нас называется, когда работает несколько дизайнеров, то это экспериментальный цех. То есть от эскиза до готового изделия проходит определенный этап. То есть от рисунка до, до готового изделия. То есть идет подбор комплектации, с чего это я, либо дизайнер видит, как это, как это он видит, да, мы это обсуждаем. Потом идет этап комплектации, идеи, изготовление пробного образца, его оценка на предмет смотрибельности, красоты, дизайна и на предмет практичности носибельности для покупателя. И только, Это после... Наука. Да, и только после этого утверждаются и закупаются уже в определенном объеме, в зависимости от количества заказов, либо от нашего, нашей оценки ликвидности данной модели данного изделия и и производит и, и массовая партия. то есть сегодня мы имеем высок, высококлассное оборудование. Швейная барда, что очень важно для того, чтобы качественно пошить и чтобы обеспечить посадку изделия, потому что помимо внешней привлекательности в одежде очень есть важное конкурентное преимущество – это хорошая посадка, главное, чтобы костюмчик сидел, помните mm -hmm. с этого старого фильма, вот, и качество изготовления, то есть и плюс ткани, натуральные ткани, которые приятные к телу, которые для здоровья очень-очень полезные и, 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 и правильные. Скажите, а тяжело ли было вам в свое время зайти вот на этот рынок? Все-таки конкуренция, наверное, какая-то в Украине присутствует. Конкуренция есть однозначно и достаточно э, высокая конкуренция. Но мне как-то было не, не тяжело. мне меня как-то это получилось легко. Возможно, от, от того, что я с продавца одежды пришел в мир дизайна. То есть вы кухню знали да, изнутри? Да, то есть я знал кухню изнутри, у меня были наработаны торговые точки, были наработаны клиенты, которые могли оценить то, что я им предложил. Потому что многие дизайнеры начинают от обратного. То есть есть... Э, дар Божий, умение рисовать и чувствовать и э, создавать. Вот. Но э, процесс реализации этого, он непростой, потому что э, ну, э, от идеи до... Реального покупателя это, это целый э, путь, это целый фэшн-бизнес, которым нужно э, правильно владеть, оперировать для того, чтобы это было не только э, красиво на сцене, э, потому что мода имеет, имеет два, два направления. Это мода театр, мода шоу и мода практичная предапарте коллекции, которые носят реальные женщины. Вот, и вот здесь сочетание, оптимальное сочетание этих двух направлений, то есть есть коллекции, которые показываются как, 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 как театр, как шоу, вот, с элементами украшений, шляпы с перьями, с веерами, сумочки, силуэты какие-то самые космические, трудновообразимые в реальной действительности. Вот. И есть то, что из этих коллекций берется элементы для воплощения в коллекциях Прадапарте, которые носят реальные женщины. К сожалению, у нас осталось не так много времени. Последний вопрос э, такой сугубо практичный. Весна на носу. Уже сейчас, наверное, на, и Николаевским модницам в том числе нужно подумать о том, как они будут выглядеть весной. Что будет модно весной? Пожалуйста, ваш прогноз. Малечко. Что интересного? Добавлю несколько: э, модной весной будет э, все жизнеутверждающая: э, веселая, яркая. Ну, время yeah. сейчас такое, да, что да, это надо просто. Да, хочется, хочется э, теплого чего-то э, для души, поэтому одежда будет вот такая. И, конечно же, это будет украинский стиль в первую очередь. И для мужчин, и для женщин э, э, как раз вот та коллекция, которую мы сейчас э, создаем для весна-лета, она называется Угарного козака и Жинка як квиточка. Тобто і моделі як квіточки, так. Як ну, да. всі жінки весною будуть квіточками. Що ж, я дякую за те, що знайшли час. Дякую за те, що завітали до студії. Дякую за цікаву розмову. Приходьте ще з вами комфортно і цікаво розмовляти. На ну, все добре вам. Ми теж щиро Дякуємо до побачення. Дякую.